безусловно, забирает черную энергию, преобразуя ее в белую. Ну а изумруды, изумруды. Вот жаль, что не посчитали, сколько здесь изумрудов в колье, потому что, мне кажется, можно просто на одних изумрудах здесь себе сделать состояние. Потому что 2 990 это цена и за изумруды, и за горный хрусталь, который, кстати, иногда стоит вот по 5, по 6 тысяч в серебре сережки. Это правда, это честно. Даже на нашем телеканале я могу сказать, что никогда не было такой цены. И это натуральный изумруд, это правда, это честно. Ой, какая огранка антверпенская роза, мелко. Что такое умный, ты издал гормоны на И щитовик? какая превосходная, вот эта чешуйчатая огранка мелкая, на крупном шаге. Будь такой Боже, умничай. как это красиво. Это блистает просто чудо. Класса. Здесь натуральный изумруд. Буду это повторять без конца. Буду вам говорить о том, что 80% скидки. Деньги мы не забираем вперед. Срочно звоните, еще и браслет в подарок. Слушай, ну это прям вот называется еще... Осталось Моя, только говорит, поцеловать рука. вас. Все. 61 500 номер лота. Все, Причем, что знаешь, могли прикол в сделать. чем? Вот всё, что от Рука вас загорелая зависит, мы смотрится, сейчас а она делали. сама смотрится Остальное не дело за загорелой. вами. Если вам кажется, что маловато 48 сантиметров, то у нас есть вот 5 еще дополнительных звеньев. Так что можно расширить это Какой же колье, некрасивый эту этот цепочку момент, до когда лук в 52 кадре. Ниночка, поправь мне, пожалуйста. Ой, не 53 поправь, а подай сантиметров. мне, пожалуйста, вот это вот сюда через Слушайте, подмышку. ну, красиво жить не запретишь, конечно. Но я не знаю, а как что тебе с собой Кадр, вот поставить? это, когда ты Потому что застегиваешь блеск там не на скрыть. себе вот это все. Цвет не скрыть. Да, можно, конечно, кому-то сказать, что это агаты, которые сорвали шею. Моя коллега Но люди, ушла знающие, домой. поймут, О, Лен, что голова. натуральные изумруды. И Моя коллега натуральные ушла домой, Вот я потому что это сразу, была весна, а понимаете, мы уже просто не осенью. подумала, что настолько опустится. Да нет, что-то сегодня ехала наша в цена такси, вместе с радио нашим продюсером. вещала, что Ну, 17 просто градусов будет. это на неприлично выходных. низкие цены. Не, ну нельзя так нельзя уже совсем-то. Все-таки надо иметь какой-то Нет, я авторадио Если мы сейчас слушала. приучим наших телезрителей к такой цене, они в следующий раз Не, скажут, мне- а что это у вас ой, два Лен, изумруда Лен, по голова! 10 тысяч? И все. И они будут правы. Куда пониже, вот так? Приучая людей Давай. к такой цене, мы не можем дальше уже повышать цены, а цены-то повышаются. А изумруды сейчас стоят дорого. А, голова, да. А горный хрусталь это вообще Чуть-чуть немножко на редкая себя ее такая просто вещь, направь. редкое чудо, потому что его все меньше и меньше. Кварцевая группа О, очень есть, обширная, идеально но просто. горный хрусталь встречается редко. Запасы его практически я просто исчерпаны. хочу сама вот так вот 61 сделать. это Ой, и колечко, ногти и поставь браслет. Ой, как красиво. Посередке прям, Лен, И свежо, посередке и прям. нежно, Зашел. и трепетно, Да. и блестяще. Тащи. Вот знаете, что мне нравится? Что здесь еще блеск присутствует. Потому что мне кажется, что если бы это были непрозрачные изумруды, то это бы несколько как бы тонуло, что ли. Это было бы слишком глухо. А тут прям ярко, сочно,